Всем добрый день. Квартал 69 приветствует вас. Мы сегодня находимся в новостройке, однокомнатная квартира, 40 квадратных метров. Приглашаю посмотреть, какой мы сделали ремонт. Общая площадь квартиры у нас 40 квадратных метров. Ремонт квартиры сделан в эконом-варианте. Сейчас дверь закрою. Почему в эконом? Объясню. У хозяйки до конца у нас не хватило денег, поэтому входную группу она решила не менять, а поменяет, когда будут деньги. Но откосы и плинтуса мы не стали закреплять, откосы не ставили, для того, чтобы в последующем приехать на объект и сделать входную дверь. Справа у нас с вами получается маленькая кладовая. Проблема с ней также была. Просили, вернее, говорили хозяйке, что давайте мы эту стену снесем, здесь сделаем платяной шкаф или также построим стенку и сделаем проход для того, чтобы расширить практически на 1 квадратный метр. Здесь можно было спокойно разместить как кладовую, так и сделать отдельный санузел. Санузел у нас сейчас совмещенный. Хозяйка от этой идеи отказалась, решила сделать маленькую кладовку для хранения подсобного инструмента, швабры, химия, и поставить сюда стиральную машину. То, что мы и сделали, в принципе. Сделали выводы под стиральную машину, электрическую розетку и вытяжной вентилятор для того, чтобы входила дополнительная влага. Переходим теперь в санузел. Санузел, как я сказал, у нас совмещенный. В санузел поставили чугунную ванну, унитаз простой и мой додыр. В чем проблема данной ванны? Как я считаю, и, наверное, буду рекомендовать всем заказчикам, которые в последующем будут делать ремонт, особенно в новостройках, это избавляться от полотенцесушителя, который ставит у нас застройщик. Смотрите на эту порнографию, больше ее назвать никак нельзя. Здесь стоял полотенцесушитель от застройщика. Заказчику также было предложено демонтировать этот узел, сделать хорошие выводы. У нас полотенцесушитель получился бы не на 40 сантиметров, а можно было, как в принципе, поставить на 70 и больше. Но она отказалась. Поэтому получается, что трубы вывода полотенцесушителя у нас остались от застройщика и маленький полотенцесушитель, потому что больше здесь, к сожалению, разместить нельзя. Ванна у нас чугунная. Под ванной также у нас сделана плитка, для того, чтобы если будет протечка, что у нас никто не шло в подвал. И также хочу обратить внимание наше с вами на вот этот откос. Все мы прекрасно понимаем, что когда будут принимать душ, вода будет литься на стену, но по стенам, ладно, мы сделали уплотнительные линейки, но на этом откосе будет сделана вода. Что мы сделали? Это сделали угол как минимум 5 градусов, для того, чтобы вся вода, и выше подняли ванну, для того, чтобы вся вода, которая будет скапливаться, уходила в ванну. Потолки натяжные, софиты, принудительная вентиляция, которая работает от выключателя. Кухня у нас большая, 10 квадратных метров. Нами была сделана, подготовлена сразу вытяжка, когда пришли потолочники, они только ее обыграли и сделали хорошо, для того, чтобы, когда будем ставить кухонный гарнитур, сразу вошли гофры в вытяжку, и вытяжка будет у нас уходить. Также по желанию хозяйки оставили 2 розетки, это у нас под холодильник, здесь в левом углу у нас будет находиться холодильник, и 2 розетки под газовую плиту. Газовая плита здесь будет установлена и духовка газовая. Деланы выводы под раковину, и 2 розетки, это будет у нас здесь зона приготовления, здесь будет стоять микроволновка и чайник. В принципе, у нас кухня нет. Телевизоров ничего нет, дополнительно сделана розетка для подключения пылесоса и каких-либо других. Переходим в большую комнату. В большой комнате у нас она 18 квадратных метров. Что сделано в этой комнате?
связи с тем, что по этой стене у нас будет идти шкаф-купе, потолочники сразу на расстоянии 70 сантиметров заложили закладную, которая будет крепиться на направляющей. Если посмотреть, вот ее, наверное, даже не видно. Здесь мягко, здесь у нас закладная под направляющей. Также нами был обнаружен косяк от застройщика. В чем он заключается? Это установка балконного блока. Если окно у нас стоит в расстоянии практически одинаковое, то если мы посмотрим входную группу на балкон, разница между началом оконной группы и ее оконцовка практически 3 сантиметра. Это видно очень хорошо, если посмотреть сверху. Также заказчице было предложено демонтировать это окно, переустановить его, но в связи с экономией денежных средств она от него отказалась. Хотя мы прекрасно понимаем, что даже сейчас, после того, как мы дверь отрегулировали, она закрывается все равно с натяжкой, то когда пройдет определенное время, это как минимум полгода, дверь может просаживаться, ее надо будет регулировать. Регулировать ее вечно будет нельзя, поэтому в конечном итоге, скорее всего, ей придется демонтировать окно и ставить новое. А это у нас будет дополнительная работа. Пожалела она на это всего лишь 10 тысяч рублей, но проблем в последующем будет больше. Балкон у нас 3 квадратных метра, небольшой. Здесь мы сделали, подняли пол, не утепляли, потому что балкон не будет использоваться как утепленный. Покрасили стены, отштукатурили потолок и положили ламинат на подложку. В принципе, такой простой ремонт. Ремонт недорогой. В общей сложности работы здесь обошлись по смете вместе с черновыми материалами 295 тысяч рублей. Это все работы, включая электрику дополнительные, точно мы ставили. Выравнивание пола, выравнивание стен по маякам, потому что стены были очень кривые. И все работы, которые вы здесь видите, оклейка обоями, ламинат, натяжные потолки, все это входит в эту стоимость. Спасибо, до следующих встреч. С вами Квартал 69.